А проехать-то хочется. <реш> ну, еще не выхлопанный воздух, еще не подключен. Ну, вода саря блин. Ха-ха-ха, зараза. Даже забыла, как он ездит я знаю, блин. Хочется, чтобы и работала. Чи робить, то и выхлоп, чи не робить. В принципе, он не дуже и горчит, если разобраться, если вывести прямо точную трубу, может трошки завузить ее и... по кабине. Но тоже с другой стороны, сделать Пускай на ланжероне поставить ресивер, либо пол газового баллона, ему объем охвата и сделать вообще тихонько. Было бы, конечно, лучше. Тоже день поработай, оно горчится. Наверно, наверное, так и сделаем. Дедушка пришел, радуется, что он переживал Так, что-то он далеко поехал. Где он есть? По кругу поехал. Ага. О. Поехал по кругу, сейчас приедет. Сейчас прогреем. Попробуємо всі датчики як працюють, і буде видно. Що робити далі. Фух, сьогодні фільтр до Буквально пару патрубків не вистачає. Ага, їде он. Ну, вода собака, конечно, на яком-то за. бодеренько бежит. Движочек, конечно, строчий, как Зингер, блядь. аккуратно вибрации нема мах вибрации люкс ну зеркало стоит на месте короче добылось то что хотели Как надо. лопастой вентилятор через удлинитель диффузор заужен ужин мм генератор ридный мерседесовский, только вот ерунда ну, по нашему шоколадка на 14,5 вольт Не стало ми переробляти, там уйти шківок міняти, хай лучше його рідний працює. 12-вольтового стартера з головой хватает. Нормально все цей. Макс, він це отут. начал качать вот сволочь макс пробуксовый ремешок натянуть надо да, я так ну объем работы понятен натяжечку сейчас сделаем все покатаемся по фильтру решила и поставить я конечно противник, ну может, может я ошибаюсь, влепил ему все-таки фильтр ридный, правда той двигатель с фильтром ушел, пришлось погрузчика снять. Он такой конечно страшненький, но и укрепил ее на бат, но я покажу это все дело дополнительно отстойник для солярки сделали, то что, ну, как-то маловатый этот фильтр Хотя, ну, то лучше понятно. Это тоже дойцевский. Так, ладно, обзорчик будет сейчас. Покаталась пока. Да, щиток вот стоит, вибраций нема. А, зараза, Люкс! Зингер, бляха!